Всем здравствуйте! Вы на канале Солнечный дворик, и с вами я, Елена Бородина. Сейчас утро. Пришла я в свой курятник смотреть, как дела у бройлеров, покормить, попоить. Ой, друзья, вы посмотрите, вентилятор выключен. Наверху у них 24,5, а внизу 23,3. Сумасшествие. Это много, очень много. У меня вытяжка, вентилятор стоит полчаса включен и полчаса выключен. Но их видно так много, они такие уже большие, что, конечно, им тут жарко. Все, на постоянку сейчас после съемок включу вентилятор. Сейчас пока открою дверь. Пусть заходит прохладный воздух. И пока с вами поговорю. И посмотрю, как опустится температура. Так, надо и окно открыть. Все, и окно открываем. Все. Пусть у них прохлада идет. Сейчас самая оптимальная температура для них 19-20 градусов. Крупные они, еще их много. Нет, вот вы посмотрите, здесь у нас сколько сидит? 12, что ли? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, о, 13. И уже им тесно. Да, вес вообще не знаю, какой здесь. Не взвешивал в клетке ни разу большой вот в этой. Так, а здесь у меня еще больше сидит. Здесь штук 16, наверное, сидит. Вчера хотели с Василием перекинуть вниз, но никого не перекинули. Ну, совершенно нет времени. Мы вечно где-то мотаемся, приезжаем домой поздно, все, некогда нам. Так, ну что, и давайте покажу вот этих, которые здесь сидят. Этих только перевешивали, когда сюда перекидывали. Здесь у нас вес был, мне кажется, 3600, 3700, 3800. Где-то вот так, 3900. Один вроде 4 килограмма весил, но точно я не помню. Снимать я не снимала. Так, ну и что? 45 дней. Как бы должны начать забой. Уже закончить мы планировали 45 дней, но никак не получается. Ну ладно, какие будут тушки, такие будут. Крупные, значит, крупные. Так, сейчас я, конечно, без Василия уже займусь пересадкой. Сейчас быстро принесу весы и поперекидываю частично вниз. Здесь внизу, я думаю, места много. Сейчас им пошуршу мелкую стружку и добавлю, наверное, стружку, потому что вон там пятнышки есть, где мало стружки. Примяли они стружку. Так, сухая у вас стружка или нет? Сухая, все отлично. Да вас тут мало. Так, сюда можно добавить штук 8-9, наверное. Здесь их 6 сидят, да? 7. Да, 7. Вот сейчас я их добавлю сюда. Ну, штук 8 точно добавлю, посмотрю. Ладно, я тогда за весами. Пойду сейчас покормлю своих гризбарчиков, курочек-несушек. Так, сделала я им уже вот тут мешанку, чтобы сухая она была, все хорошо, она вся заварилась. Конечно, я не на горячем замешу, просто на холодном. Тут у меня отходы от бройлеров, внутрянка. Сразу наварила и вот теперь расходую. Так, и как раз соберу яйцо. Давайте посмотрим, сколько они нам яйца дали. Ну, хотя рановато им для яйца. Так, подождите. Открыла я тут все двери. А может, у меня уже снизилась температура? Вот, пожалуйста, 23. Внизу 16. О, отлично. Все, закрываем. Потом включу вентиляцию. Так, закрыла, но хочу задержаться. Так, давайте коротко еще один вопрос обсудим. У меня там в группе девочки все спрашивают вопросы. Но я думаю, всем может пригодиться. Сейчас у всех холода, ночью у всех холодно в курятнике. И если ваша птица вдруг зачихала, 1, 2, 3, слышите, чих, ну, не найдете вы эту птичку, не проверите. Конечно, она может чихать и от зерносмеси. Но если поняли, что она у вас подпростыла, разведите препарат тромексина. Тромексин – это порошок. 2 грамма разводится на 1 литр воды и пропаивайте птичку. Если через 3-4 дня у вас птичка не перестала чихать, то до 7-го дня можно пропаивать. Вот как-то так. Ну а так про тромексин прочитайте инструкция, через сколько можно забой делать, как ее применять. Ну, как применять, я вам сказала. Ну вот как-то так, потому что сейчас очень много вопросов у всех по поводу чиха, по поводу простуды. Это на случай простуды вам. Так, ну все, пошла кормить курочек.
А, я уже вас с собой беру. Идемте со мной. Так, чтобы самой войти, открыла я им проход. Но вы думаете, они выбегают? Нет, не выбегают. Вот я пролазю. Есть всегда не хотят. Что вы думаете? Они знают, что с утра пораньше идет мешанка. Ну идите погуляйте, я вам пока мешанку положу, чтобы вы тут не лезли. У соседей гуси кричат. Ну, беспрестанно кричат. Думаете, почему? Гуси вообще не кричат. Они очень такие миролюбивые птички. Они кричат только тогда, когда хотят есть. Значит, голодные гуси у соседей. Так, что у нас тут? Всего 2 яйца. Ну, естественно, больше я и не планировала. Почему? Потому что сейчас очень рано. Так, давайте мешанку им наложим. Так, кормушка чистая. Давайте. Ты что, увидела, что я накладываю, пришла? Вот. Как они любят мешанку. Конечно, они очень любят, когда кусочками. А тут все на блендере перебито. Кусочков нету. Но все равно едят. В прошлом видео я вам рассказала, что у меня входит в состав зерносмеси, как я делаю свою мешанку. Мешанку я делаю и бройлером, и курочкам. Совершенно одинаково. Ну, в одном, может, бройлером побольше мяса кладу. Вот как-то так. Вы знаете, вот лежит у меня тут в кормушке. Я им кладу вечером комбикорм. Не больно-то они его едят. Так, чуть поедят. Утром даже вообще не притрагиваются. Ждут родную мамочку. Пока она им не принесет мешанку. Всех приучила к своей мешанке. Люблю кормить всех мешанкой. Ну вот видите, здесь комбикорм лежит. Может, комбикорм? Ничего хорошего. Ну, не знаю. Так, забираем яйцо. Еще приду к вам за яйцом. И все. Пошла я за весами. Идите, кушайте. Или вы на солнышко. Погода ужаснейшая. Померзло все, что могло. Вот смотрите, середина марта. Ничего не посажено. Земля стоит голая. Все из-за холодов. Клубника. Клубника в этом году зацвела как никогда. 21 апреля у нас зацвела клубника. Я ее даже сильно обработать не смогла. Не стала ее тревожить. Она начала сильно цвести. Но цветет. Слава богу, хоть не замерзла, мне так кажется. Ну вот смотрите, стоит у нас черешня. Черешня вся померзла. Вся померзла. В этом году у нас зацвел абрикос. Первый год. Кстати, вот эта вишня тоже зацвела. Первый год. Все, смотрите, все померзло. Все померзло. Не знаю, может, вот эта вот вишня не померзла. Все-таки листики целые. Но не знаю. А абрикос Василий лет 6 назад сажал из косточки. Вот эта ветка полностью цвела в этом году, первый год. Ну что вы думаете? Все, замерзло. Замерзло, засохло. Вон, все листья опали. Все свернулись. Так и не попробовали ни один абрикос. В прошлом году он начинал цвести. Думали, попробуем. В этом году, ну, прям штук 30, наверное, цветов было. Именно вот на этой ветке, еще вот на той. Ну, опять все замерзло. Жалко, конечно. Ну ладно, я иду за весами. Ну что, к взвешиванию я подготовилась. Принесла весы, принесла корзинку. Ну и штатив. Я одна взвешиваю. Поэтому не знаю, как получится у меня снимать. Вот, смотрите. Ставим на 0. 0. Это вместе с корзинкой. И для диванных критиков. Вот, смотрите, 0. Убираю корзинку. Вес корзинки минус 840 грамм. Поэтому взвешиваю корзинки, и будет как раз только вес бройлера. А то начинают писать: а вы корзинку забыли отнять. Вот. Пишут, конечно, только диванные критики. Что, начинаем? Распечатываю нижнюю клетку, потому что отсюда как минимум штуки 4, 5, наверное, мне надо забрать. Ну, буду брать всех подряд. Кроме вот этого противного петуха. Боюсь, что он перелетит у меня мою загородочку вот эту и будет тут ходить. Но как только прихожу на территорию курятника, так мой Кузьмич
голосит. Кукарекает и кукарекает. Наверное, моего внимания хочет. Ну все, начинаем взвешивание. Вот, смотрю, так вес виден, но может курочку не будет видно. Ну все, оставляем так и начинаем взвешивание. Да просто пересадку, несколько штук взвешу. Так, беру корзинку. И кого бы мне достать? Взяла первого. Ой, я думала курочка, а это петушок. И вес его 3800. Ну, нормальный, я так думаю. Так, вам видно будет, если я вам покажу. Вот он какой. И его вниз. Давай, мой хороший. Давай потихонечку, потихонечку, потихонечку. Еще один. Ой, какой он легкий. Вот это легкий. А мне показалось легкий. 4200. Видим вес? Так, как же вам так направить, чтобы вы увидели вес? Давайте попробуем свет отключить. Тихо. Так. Вот смотрите, приближаю. 4200. Даже больше. 4280. Вот так вот будем вам показывать. Ну и, собственно, вот петушок. Так, видите? Наверное, не видите. Ну ладно. Потом покажу. Еще берем. Беру прям всех, которые поблизости. Тоже петушок. Надо и курочек мне, наверное, пересадить. 3950. Так, к вам приближаю. 3950. Вот вам петушок. Он там сидит. Тихо, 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 не маши крылышками. Вот кадр, наверное, вам поставила его. Вот он. А вот этот предыдущий. Вот такие хорошенькие. Ну, 45 дней, конечно, все они хорошенькие уже. Решила курочку вам взять. Иди на середину, давай. Так, и вес ее 3300. Вот, пожалуйста, вес вам. И смотрим на курочку. Так. И вот вам курочка. Вот она пошла. Вот эта курочка. Курочку еще сейчас возьму. Так, и курочка, ой, тоже легкая, прилегкая. Ну, легкая, вес хороший. 3550. 3600. Вот вес ее. Ну, вот курочка. Сейчас я ее выпущу. Пойдем, моя хорошая. И вот она побежала. Эта курочка. Ну все, с нижней клетки достаточно. И смотрите, как им здесь хорошо. Вот с этой стороны я их забирала. Они все перебежали туда. Кстати, вот курочка классная сидит. О, какой здоровый петушок. Ну точно, 4 килограмма будет, даже больше. Ну все, он пусть сидит здесь. И им теперь всем просторно. И теперь нам надо вот отсюда кого-нибудь забрать. Вот здесь вот с краешку сидят. Сейчас я здесь парочку, наверное, заберу. Или нет. Или посмотрим здесь, как они располагаются. Ну, места здесь достаточно. Еще одну кормушку поставлю. Я ее уже помыла, обработала. Так. И вот здесь вот еще сидит петушок и курочка. Маленькая на 3300, которая вообще... На 3300 она вроде вообще не было у меня таких весов. Ну ладно, бывает и маленькие. Ну вот поставила курочку на весы и забыла вам включить камеру. 3500. Вот эта курочка весит 3500.
Я думаю, верите? Ну, давайте я ее сниму, и вы увидите, что там только есть корзинки. Идем, моя хорошая. Вниз. Тихо, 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 тихо. Тихо. Ну и вот, здесь 0. Какие-то 10 грамм. Кто-то наложил там. Пересадка закончилась. Сейчас я штатив уберу отсюда и вам покажу, как они разместились. Места у них предостаточно. Подходы к кормушке есть. Подходы к поилке есть. Сейчас еще одну кормушечку сюда поставлю, насыплю еды. И все. Прошло какое-то время, я пришла в курятник посмотреть, как тут обосновались мои пересаженные бройлеры. Все хорошо, уже и кормушку нашли, и едят. Ну, а я буду заканчивать это видео. Хотела вам еще про индюков рассказать, потому что у меня там есть вопросы про индюков. Но уже не буду затягивать это видео, и так оно длинное. Про индюков я сниму отдельно. Ну и обязательно выставлю его в Дзен, а на ютубе посмотрю, будет это видео или нет. Буду больше снимать видео, конечно, в Дзен. Ну и некоторые выкладывать буду в YouTube. Так, и еще у меня тут есть. Пришел один комментарий. Очень люблю комментарии, когда рассказывают, как выращивают бройлера. И вот читаю. Спасибо. В этом году, посмотрев ваши видео, взяла бройлеров КОП 500. Первый забой произвели 42 дня. Чистый вес птицы 1,3300, а второй 3 килограмма. Ирина, вы молодец. С первого раза такие веса. Удачи вам в дальнейшем выращивании. Поэтому, друзья, много-много кто в 45 дней имеют хороший вес бройлера. Желаю вам всем именно таких результатов. Кстати, норма веса бройлера в 45 дней всего 3 килограмма. Ну еще один комментарий. Покажите, пожалуйста, мешок с комбикормом. Ну, странный какой-то комментарий, но, пожалуйста, показываю вам мешок с моим комбикормом. Казахстанский комбикорм Виамин. Вот так вот выглядит мешок. И вот так вот выглядит сам комбикорм. Это финиш. Ну вот и все. Вы были на канале Солнечный дворик. И с вами была я, Елена Бородина. Удачи вам. Удачи вам в выращивании крупного бройлера. Пока-пока.